пауза. Я знаю, я без броня. І ти, я не гляну, що поплачеш, і не було ти горю, так тут. І так, а не броня, весь, а ти не поплачеш, а блін, поплачеш. Я все воля, але... Ти поплачеш, плачеш там. Били смо фани на свадбе. И я сам тебе. Я чека по мне били фани на свадбе. А ты сам тебе на свадбе. Фани. Э, говорим ти ovako. Я сам тебе. Били фани, я сам били фани. Ты не речь говорю. Как можно? Я что причина? Ты нормально. Просто били свадьбу, мы были по старому. Так вот только мы были фани, если ты реально на свадьбе. Я не сам цело так и сел, Ти си привели своје сваде, провел сваде си со свој жене. Да, једини кој није пио, да. Ти си тај кој то реко. Сам прав? Не, реко за што, ја сам 30% своје сваде провел сваде со свој жене. На крају сваде си сплаќа, а не током села, не у сведу. То се видело. То се видело. Слушай, я сейчас не знаю, что это такое. Не, она долази и говорит о нашем браку и о нашей свадьбе и так далее. Какой не влази с обезом? Добро, что се тиче того, что ако ты мислишь так, мислишь только это часто. У меня есть такое время. Значит, я тебе говорю, она не мисли на... Да могу я скажу мне нечто? Она не мисли на... Mogu da kažem jednu rečenicu, vodimo dijalogični monolog da to... Samo ti kažem jednu rečenicu, on ti nastavi. Ona ne misli na hladan odnos u smislu da smo bili posvećeni gostima, da nismo seli iz Osmananački stoj, to je glupost, normalno mladenci smo idemo, igramo... E, nemoj da sad okriči priču, zna sam što ona uvijek misli. Hvala Bogu za to imate.